Всем привіт, я звели на Котик и сьогодні зроблю коротенькі видео. В видео прошу про Gravity Falls и про название Bill Shipher или Cypher. Все задумуються видеоблоги, як же правильно видеть Shifer или Cypher. Всі відоблоги кажуть, що в комментариях, як правильно писати білшифер і сайфер. Ну так от, я роз'яснила, як правильно. До мене тільки в тільки дійшло, але, звісно, я трохи буду шмаркати, та, що я трохи прихворіла і подумала, зараз затянули, поки мене вдома батьків нема. Так що все, і в мене кров часто йде. Ну, я не буду показувати, а вдруг в когось кров боїться, так що начнем. Все думают, что Билл Шифер именно так называют. Но это не так. Да, <laughs> я блин, тоже. Короче, все говорят, что и в российском дубляже там Шифер. И говорят, ага, в российский там Шифер, значит, буду Шифер. Кстати, я забыла говорить по-российски. Ладно, все. Короче, итак, начнем. Все русские видеоблогеры, летсплейщики думают, что Билл шифер. И русскому дубляже, что он шифер. Но все не так просто. Я зараз вам покажу на листочку, как он пустится в книжке Дипера. Ну, не Дипера, а Форда, так что. Сейчас покажу. Я в дома уже... Я, я до 15 весь снимаю видео. Подумайте, я что, сумасшедшая? Я, я просто люблю поснимать. Давайте. Все. Тихо. Итак. Вот. Пишите Билл. Э, Бил. Ну, шифер там, сафер. Бил. Вот так. Вот так. Билл, шифер. Все думают, что это ну, это не так. Тут бы было бы вот такая вместо и. Тогда бы сайфер, Но все не так просто, как вам кажется. Тут довольно все сложнейшее, а не думаете Бил, короче, вот так. вы прочитали бы прочитал бы Чайс, так же. Но это неправильно. Ну, може, я тут неправильно писала, но я знаю, що перша буква йде як Ч. Ну, то не так. Не завжди в англійській мові є... це читається як Ч. Не завжди. Я вчу англійську, хожу на додаткову. Я даже собираюсь може, кудись поїхати в Англію или в Японію. Хоча я японську не дуже хорошо знаю. Кантіва! Е... Че. Чот... Проїхали. все думают, что Ч, но это не Ч, в деке есть вылетки, как вы читаете как С, С и Х, так что тут сайфер и точно сайфер, а не шифер, так что все мы разъяснили, я объясняла вам, да, даже есть такие имена в английском Хлоя. но буду писать через Ч, буду, а буду читать Хлоя. Так шо... Не забывайте то, что английская это трохи довольно сложноватый предмет, но вы, выучить можно. Если захочешь, выучишь. Так что всем спасибо за просмотр. И если Настя ты надеешься, то зроби мне классную кинтивку. Тут ты мне кинула пару, мне понравилось, але зроби именно для меня. И спасибо тебе за это. Даже тебе давала идеи для меня, так что. Ладно. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на этот каналы. Вы не пожалеете, потому что... Потому что так надо. И да, если вам понравилось следующее видео, ну, по видео вам понравилось, то поставьте лайк на него и на это, Потому что я дуже старалась, озвучивала, так что... И я вот зара, поставьте лайк, за то, что я зарахвора и я снимаю видео для вас. Так что все. Всем пока.